Здоровчики! Наверное, все видели тропические покатульки на слонах? Как же круто оседлать самого большого наземного животного. Это же слон. Необыкновенный экзотический экспонат. Мы его помним отовсюду. Мультики, фильмы, видеоигры, произведения Чуковского, братья из Гримсби. Плохой пример, согласна. Увы, чудные животные сохранились только в Африке и Азии. Слоны настолько удивительное создание, что даже имеют чувство симпатии и антипатии. Да только один звук чего стоит. Но, вероятно, Оксана из Инстаграма просто хочет получить дюжину лайков. Нужно больше золота. Этот выпуск посвящен катанию на слонах, а точнее тому, что за этим стоит. Я поделюсь своим опытом и приоткрою занавес реальности про данную индустрию. Был очередной день совместного отдыха с мамой, и я решила приукрасить нашу балийскую рутину. В голову пришла мысль сделать что-то необычное, может покататься на слонах. Зайдя в интернет, я начала просматривать информацию на англоязычных сайтах. Что? $90 за 15 минут? А потом зашла на индоязычный сайт и нашла за $50. Welcome to Bali! Welcome to двойные стандарты. Да, за 15 минут дороговато. Ну и слона не везде встретишь. Тур покрывал вход на территорию зоопарка, 15-минутное катание и обед. Уже следующим утром нас забрали из отеля и повезли в парк. Я представляла нашу встречу в самых ярких красках. Алекс! Марти! Мы зашли, посмотрели на зоопарк, типичные клетки с животными, на которых без негативных эмоций не глянешь. А вот и наш красавчик. Это индийский слон. Я уже была счастлива на своих $45 без прокатки. Меня очень удивила система безопасности. Мы залезли на лавочку по спине слона, а ремнем безопасности служила резиновая лента, которую они просто положили нам на ноги, не привязывая. Со словами «It's okay» инструктор сел на шею слона. Когда ты кладешь свои ноги на слона, тебе становится неловко. И все эти показушно счастливые фотографии, которые ты видел, улетучиваются из головы. Я держала себя, ноги мамы и пыталась сфокусироваться на своих чувствах, но инструктор нашел во мне свободного слушателя и начал задавать вопросы. Тогда я еще не понимала, к чему он завязывает диалог. А сейчас моя любимая рубрика «Зачем платить меньше?». Индонезийский инструктор вдруг слез со слона и попросил мой телефон, чтобы сфотографировать нас. Я была в полнейшем шоке, так как сидела с мамой на слоне с весом 4 тонны и ростом 3 метра. В тот миг мой мозг плохо функционировал, что можно увидеть на фотографиях. Окей, мы нашли причину такого безрассудного поступка. Он попросил денег за фотографию. Я ему дала чуть-чуть, в эквиваленте кукиша. После этого инструктор пошел во все тяжкие. Такой истории мир еще не слыхал. Он начал рассказывать про то, что он со своим другом лучшие волонтеры, которые помогают слонам в этом питомнике. Ведь из-за недостачи денег зоопарку приходится экономить на питании слонов. Он рассказывал, что слоны начали умирать из-за плохого питания, что ему так жалко их. Слоны для него как дети. А вот этот острый крюк – это проявление отцовской любви? Он рассказывал про то, что на рынках очень дорогие фрукты, очень большая конкуренция между зоопарками, и что он с другом – это единственные балийские супергерои. But like me with my friend, we just helping the elephant only, not from the company. I look after her for a long time. В общем, за схему надувательства ставлю тебе крепкую 5. Всю поездку этот индонезиец старался выкачать с меня бабла. И да ладно я, девушка из Украины, которую ничем не проведешь после наших волонтеров и попрошаек. Покажи руку.
Но вы подумайте, сколько ему дают денег австралийцы, америкосы и другие наивные люди, что приехали отдохнуть. Потом мы зашли в бассейн, где слон на счет 3 выпускал воду. При обработке видео я заметила, что инструктор дергал слона острым крюком. Затем подъемы на пеньки. Маме очень понравилось. И внезапная фотосессия. Как думаете, сколько стоит одна фотография? $10. Ладно, вот самые лучшие и искренние моменты прогулки. Мы покормили слоников. Хорошая. Моя Мася. Сейчас я тебе... Ой, какой у тебя носик. Моя Мася. Сейчас я тебе дам, подожди. Какая зайка. Подожди. Это то, что происходит за кадром счастливых фотографий, то, что держат в тайне от туристов. Такие туристы, как я, из-за незнания поддерживают пытки и насилие. Перед тем, как слон может катать людей, выступать в шоу или делать неестественные для себя вещи, ему начинают ломать дух. Этот метод применяется в Азии и называется пэжан. Маленьких слонов отбирают от семьи и держат в изоляции неделями. Их связывают, держат в маленьких помещениях, бьют до тех пор, пока слон не повинуется хозяину. И только когда его дух будет полностью сломлен, он готов к туристической индустрии. То, что показывают в Инстаграме, это перевернутая реальность. Никто не говорит о физическом и психологическом насилии, которое стоит за этим кадром. Я лично вкинула $100 на поддержание этого бизнеса. За последние годы туристические компании отказываются от туров с катанием на слонах, повышая тем самым осведомленность среди туристов. Не поощряйте своими деньгами такую индустрию. Основная причина того, что данный аттракцион издевательств существует, это отсутствие информации. Путешественники просто не знают о том, что за этим всем стоит. Слоны позволят ездить на них, только когда им постоянно угрожают физическим насилием и наказанием. Инстаграм может забанить за размещение фото верхом на слоне с хэштегом. Поэтому как только вы видите, что кто-то пытается попонтоваться своей поездкой, смело жалуйтесь на этого персонажа. Сучка. Если сильно хотите увидеть слона, выбирайте этичные слоновые приюты и заповедники, которые не предлагают катание на слонах и цирковое шоу. Скажите «fuck you» тем, кто пытается срубить бабок на пытках и страданиях.